Детские частушки про маму на день матери, слова, текст. Я про мамочку свою эту песенку спою, я дарю ей песню эту очень, я ее люблю. Мы с тобой, моя подружка, пропоем про мам частушки, я начну, ты подпевай, что поехали. Давай, мама купит шоколадку, поцелует на ночь сладко, пусть гром грохочет за окном, но с мамой нам тепло вдвоем. Моя мама всех красивее, так уж получается, все красавицы вокруг на нее равняются. После смены моя мама дома отдыхала, суп сварила, пол помыла и в школу нас собрала. Наши мамы создают в каждом комнате уют, тут картинки, там цветочки, ставят в разных уголочках. На уроке очень скучном, я смотрю в окно, грущу. Вспоминаю маму с папой, хочу домой, борщ хочу. Моя мама в интернете накачала книжек детям. Без рекламы и без спама, просто хакер моя мама. Моя мама в магазине мне купила апельсины, хоть и шли мы за картошкой, балует меня немножко. Ходит барсик по пятам, он за мамой тут и там. Будто хвостик бродит прямо, всем нужна такая мама. Детские частушки про бабушек и дедушек. На работу ходит мама, а папа по делам ушел, но не скучно нам с братишкой, нам с бабулей хорошо. С бабушкой мы суп варили и вареники лепили, мы трудились целый час, похвалила мама нас. Соревнуемся мы с дедом на своих велосипедах, кто быстрее и кто сильнее жмет педали по аллее. Есть у дедушки машина за рулем, и я сижу, вырасту, сама поеду, где была, вам расскажу. А бабуля и дедуля в парк гулять меня водили, я каталась по дорожкам на крутом автомобиле. Детские частушки на 8 марта. Маму звонко поздравляю, к нам стучит в окно весна, ей подарки я вручаю, я их сделала сама. В этот славный день весенний я танцую и пою, потому что свою маму очень сильно я люблю. Верят в чудо малышня, к нам весна быстрее придет, если в лужах с сапогами поломать последний лед. Подмели в гостиной с папой и помыли всю посуду. Мы сегодня вместо мамы всю работу делать будем. Выросли подснежники, проснулись все зверушки, показались из-под шапок у людей макушки. Надоели сапоги, надоели курточки, наконец-то я бегу в туфельках и юбочке. Детские частушки про зиму. Ох ты, зимушка, зима, сколько снега намело, я мороза не боюсь, горки я на санках мчусь. Надеваем рукавицы, закрываем шарфом лица, чтобы в снегу играться ловко, нам нужна экипировка. Детские частушки про армию. Пусть я ростом не велик, но ем хлеб с кефиром, скоро в армию пойду, стану командиром. Караулы и наряды, как все это пережить? Нужно быть, ну, очень сильным, чтобы в армии служить. В армию пошел мой брат, дали ему автомат. И уже неделю он подметает плац метлой. Новобранцы умолкают, затихают птицы, если ходит по плацу генерал Синицын. Круче в армии не тот, кто лучше одевается, а тот, кто бегает быстрее и больше отжимается. Детские частушки по ПДД, чтоб дорогу перейти, мне велела мама, сперва налево посмотреть, а потом направо. Чтоб дорогу перейти, нужно знак сперва найти, с человечком на дорожке теперь переходить нам можно. Светофоры разные, на столбах качаются для машин три цвета, вот так вот получается, а для пешеходов два красный и зеленый. Помни это на зубок, если ты смышленый. Вышел дядя из машины и нам пальчиком грозит. Не играйте на дороге, транспорт быстро там летит. Детские частушки для самых маленьких. Маленьким детям, которые еще не умеют разговаривать, тоже очень нравятся частушки и песенки-потешки. Попробуйте порадовать кроху такими простыми песнями. Ножками мы топаем, ручками мы хлопаем, мы сухарики грызем, эту песенку поем. Бежал зайка маленький, надел зайка валенки, надел зайка рукавицы, зайка холода боится. А для исполнения следующей песенки можно использовать мягкие игрушки в качестве актеров. Котик маленький бежал, тихо песню напевал, мур-да-мур, мур-да-мур, эту песню напевал. Зайка, зайка, попляши, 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 твои ушки хороши, хороши, хороши. Мишка, мишка, попляши, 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 твои ножки хороши, хороши, хороши. Детские частушки космические про пришельцев. Из игрушечной ракеты маме я рукой машу. Когда я вырасту большим, я точно в космос полечу. Ой, ракета, ты умчи меня туда, на далекую планету, где есть горы и вода. Мы на Марсе вспашем поле и туда посадим рожь. Будет нивка колоситься, будет хлебушек хорош. Пролетела вдруг тарелка и в деревьях скрылась. Я протер свои глаза, может быть, приснилось. Подошли пришельцы, мы думали знакомиться по лунному, они пищат и от нас странятся. Предложили мы пришельцу супчик и свинину, а он есть это не стал, но попил бензину.
Показали нам пришельцы свои планеты фото, а вместо бабочек у них летают бегемоты. Голубые человечки конкурс делали у речки, выбирали голубую королеву красоты. Детские частушки на 1 июня – День защиты детей. Скучен мир без малышей, дети главные на свете, пусть частушки про детей прогремят на всей планете. Дети разными бывают, они все симпатичные, с кудряшками на голове, с бантами, косичками. Детские частушки про семью ко дню семьи. Кто меня разбудит утром бутерброд, кто даст с чайком? Это мама меня накормит завтраком. Я в футбол играю с папой, на воротах я стою, а коленки расцарапая снимет мама боль мою. Детские частушки про село. Очень всем нам повезло, едем к бабушке в село, интересных там животных во дворе полным-полно. Во дворе сидит наш пес, кот мурлыкает на печке, молоко дает корова, бегает в хлеву овечки. Мы пойдем на огород, огурцов нарвем с редиской, лук сорвем, найдем морковь и соберем клубники миску. Есть в селе пруд и речка, и на окраине лесок, а за селом полей просторы, там зреет хлебный колосок. Детские частушки про хлеб. На прилавке в магазине хлеб румяненький лежал, и спросила я у мамы, как он в магазин попал. Трактор землю ровно вспашет, он зерно посеет в срок, по осени на поле нашем зазолотится колосок. Соберут комбайном эти золотые колоски, обмолотят из зерен много, сделают муки. На пекарню ту муку в мешках машины отвезут, тесто пекари замесят и хлеб румяный испекут. Детские частушки про пряники. Пряник мама мне купила, очень рада я была, с этим пряником гулять я на улицу пошла. Тульский пряник обожаю, он вкуснее пирогов, мама купит пряник к чаю для нескучных вечеров. Детские частушки для детей про богатырей. Богатырские частушки мы споем вам весело. Чтобы не было вам скучно, мы станцуем с песенкой. Жил да был богатырёх Илья да с Мурома, 30 лет он не ходил, потом подвиг совершил. Селянинович Микула всю работу, на земле был могучий крестьянин, он земли родимый сын.